Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дорогие друзья. Сегодня мы с вами поговорим про пост в месяц Мухаррам. Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в одном из изречений говорит: «Афдалу сиями ба'да сауми шахри Рамадан, сауму фи шахри Аллахи Мухаррам». Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, говорит как раз о том, что самый лучший пост после поста в месяц Рамадан – это пост в месяц Мухаррам. Так как же держать этот пост? Давайте сегодня с вами об этом и узнаем. Первый способ, первый метод – это когда мы постимся в начале месяца 3 дня, в середине 3 дня и в конце этого месяца 3 дня, как нас учил пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в своей благословенной сунне. Также второй способ. Второй способ – это когда человек постится в день понедельника и в день четверга. Также это является по сунне пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Третий способ, когда человек постится в этот месяц, месяц Мухаррам, в день Ашура, то есть в 10-й день этого месяца. И в сунне пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, в хадисах как раз говорится, передается от Ибн Аббаса, что за день до этого и можно день после дня Ашура провести в посте, и это будет выполнение великой сунны. Вообще пост в день Ашура является очень благостным, и пост в этот день помогает приблизиться ко Всевышнему Аллаху Тааля, поблагодарить за его блага, за те счастливые моменты, за то благое, что Аллах Тааля дает нам, и Аллах Тааля непременно увеличивает это благое. Шат иншаллах, в Коране об этом Аллах Тааля тоже говорит. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим, ля ин шакартукум ля азиданнакум. Поистине, если вы будете благодарить своими благами, своими деяниями, добрыми деяниями, то я непременно вам увеличу, Аллах Тааля говорит. В этот день, кстати, в день Ашура, Аллах Тааля отправил несметную помощь очень многим пророкам, очень многим людям, которые обращаются с молитвами ко Всевышнему Аллаху Тааля. Не упустите эту возможность. И также можно этот месяц провести в посте пророка Дауда, о котором пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, говорит: лучший пост – это пост Дауда. Дауд, алейхиссалям, держал пост через день. Сегодня, например, держит, завтра не держит пост, и на третий день уже заново он держал пост. И так он постился всю свою жизнь. Поэтому, если вы можете, находите в себе силы и возможности, желание, если есть у вас, приблизиться ко Всевышнему Аллаху Тааля своими поклонениями, то поститесь одним из этих способов. Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в одном из своих изречений говорит: «Ман сома фи сабилиллахи багадаллаху ваджхаху анин нари саб'ина хуруфан». Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в одном из своих наставлений, советов, хадисов говорит о том, что тот, кто искренне ради Всевышнего Аллаха Тааля постился фи сабилиллах, совершая добрые деяния, поклонения, молитвы на пути ко Всевышнему Аллаху Тааля, приближающие деяния, то Аллах Тааля отдалит этого человека от ада на многие-многие-многие года и тысячелетия. Если вы хотите отдалиться от наказания ада, если вы хотите отдалиться от всего плохого, скверного и наоборот приблизиться ко Всевышнему Аллаху Тааля, то стремитесь заполнить этот месяц благими деяниями, как говорил пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, фи сабилиллах. То есть не просто поститься, а еще пост заполнять благими поступками, искренними, бескорыстными поступками, в которых мы помогаем людям, изучаем полезные знания, делимся тем полезным, что у нас есть, знаниями, опытом. И все это делаем искренне ради Всевышнего Аллаха, ради Его довольствия. И Аллах непременно примет эти деяния, шат иншаллах. И эти деяния будут радовать как и в этом мире, так и в следующем. Не упустите эту возможность. Саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.